Представляю вашему вниманию свое новое приобретение в магазине onlinetrade.ru. Пылесос. Вот она коробочка, в которой он ко мне пришел. Здесь его фотографии. Здесь его основные характеристики. Больше всего 3 года гарантии привлекло мое внимание. 2400 Вт и производство Турция. Надеюсь, что он меня не подведет. По отзывам, пылесос весьма неплохой. Единственное, людям не нравится его громоздкость. Но это для пылесосов с аквафильтром распространенная тенденция. Поэтому я к этому готова. Смотрим, что у нас в коробочке. Инструкция. Так, вот пылесос с аквафильтром. Смотрим. На русском есть? Не пойму. Да, на русском тоже есть. Вот он, чек onlinetrade.ru с хорошей скидкой. Все приобретено. Дальше, что у нас в коробочке имеется? Шланг. Вот она, телескопическая трубочка. Открываю все первый раз, так что будем вместе пробовать им пользоваться. Так, тут что у нас? Щеточка. Вон она еще запакована даже. Так, вот ну-ка интересная щеточка. Это что? Ага. Эй. Ага, вот они, щеточки дополнительные. Благодаря вот этому переключателю дополнительные щеточки появляются. Так, что у нас еще здесь? Ну, это я читала в инструкции. Ароматизатор добавляется в аквафильтр, чтобы аромат распространялся по комнате. Так. Ну и дополнительные насадки. Вот щелевая насадка. Давайте сейчас посмотрим внимательно. Смотрите, щелевая насадочка. Вот еще одна щеточка. Так. Что еще? Это, наверное, держатель для телескопической трубки. И еще одна кругленькая щеточка маленькая. Ну, вытаскиваем теперь пылесос сам. Смотрим. Единственное, еще недостаток у него такой. Давно я такого не видела. Электроподводящий кабель не прячется внутрь пылесоса. Он просто болтается. Так, давайте посмотрим, как дальше с ним общаться. Ну, конечно, да. Достаточно громоздкая конструкция. Вот. Опа. Вот. Вот. Так это открывается. Вот он, фильтр дополнительный. Я не поняла, что прямо сюда вода, что ли, наливается? Максимум вот посюда. Ну, давайте попробуем. Конечно, раньше у меня Samsung был пылесос с аквафильтром. Там трехступенчатая система очистки была. Как этот себя пылесос поведет, я совсем не знаю. Так, наверное, вот так. Это ставим на место. Чик. Ну, надеюсь, что включилось. Ну ладно. Телескопическую трубку не будем. Давайте попробуем просто вот это. Так и все. Господи, воткнула, теперь не знаю, как вытащить. Ну, в принципе, я думаю, все. Это
кнопку включения, выключения, да? Ну, давайте попробуем его запустить. Сила всасывания приличная. Посмотрим, как там вода булькает. Ого! Отзывы по этому пылесосу хорошие. Говорят, что он воздух правильно увлажняет. Проверим в эксплуатации. Спасибо за внимание. Вот такой у нас пылесос.